Всем привет, дорогие друзья! Сегодня хочу поделиться с вами еще одним моим рецептом кулича краффина на ароматном апельсиновом тесте с маком и цукатами. Кулич получается нежный, сладкий, тесто такое пышное и многослойное, в нем много цукатов. Вот такая красота получается в разрезе. Это просто великолепно! Кулич невероятно вкусный и красивый, и безусловно он станет главным украшением пасхального стола. Рекомендую его приготовить к светлому празднику Пасхи. Это совсем не сложно, и вы порадуете всех своих родных и близких. Все, кто пробовали рецепт этих куличей, остаются очень довольны и возвращаются к нему снова и снова. Для приготовления теста мне понадобится в теплое молоко, температура примерно 38 градусов, добавляю 2 чайные ложки сахара от общего количества, всыпаю дрожжи, хорошо перемешиваю и таким образом оставляю дрожжи постоять примерно 5-7 минут, чтобы у них выросла красивая шапочка. В сахар натру цедру одного апельсина. Таким образом цедра отдаст больше все свои ароматы. Снимаю с апельсина только верхнюю оранжевую часть. Перемешаю. И так немного цедру потру с сахаром. Посмотрите, сахар сразу начинает окрашиваться в желтый цвет. Это выходят эфирные масла. Сахар получается такой цитрусовый, с очень приятным насыщенным ароматом апельсина. И теперь выдавлю сок из апельсина. Всего мне понадобится 120 мл сока. Просеиваю в миску муку, но не всю, немного оставлю. Буду добавлять ее постепенно. Всыпаю в муку апельсиновый сахар. Добавляю соль. Перемешиваю. Вливаю подошедшие дрожжи. Добавляю апельсиновый сок, яйцо, растопленное сливочное масло и растительное. Начинаю замешивать тесто. Сначала я это буду делать лопаткой. Постепенно добавляю муку. Лопатку убираю. Дальше тесто буду замешивать руками, чтобы почувствовать его консистенцию. Я добавила всю муку. Я вижу, что тесто у меня еще получилось липковатым, поэтому дополнительно добавлю немного муки, примерно 25 граммов. И сейчас я перейду к замешиванию на столе. Хотя тесто еще получается липким, я больше сюда муку добавлять не буду. Буду просто его вымешивать, чтобы оно перестало приставать к рукам и к столу. Тесто я вымешиваю примерно минут 7. Посмотрите, оно отстает от стола, отстает от рук, хотя оно остается вот таким липковатым. Сейчас руки я смажу растительным маслом. И тесто слегка также. Подбираю его в шар. Посмотрите, какое оно получается. Очень нежное. Беру чистую миску. Слегка смазываю ее растительным маслом. Перекладываю тесто. Закрываю пищевой пленкой и отправляю в теплое место на расстойку примерно на 1 час. Все, кто смотрит мои видео, знают, что обычно миску с тестом я ставлю в микроволновку, рядом ставлю стакан с горячей водой, и у меня получается такой теплый шкафчик. Конечно, при этом микроволновку я не включаю. Я подготовила формы, в которых буду выпекать куличи краффины. Это у меня одна вот такая большая форма, диаметр 15 сантиметров, высота 13. Дно и бока я выстелила пергаментной бумагой. Дно формы я закрыла фольгой, так как у меня форма разъемная, и чтобы потом во время выпечки не подтекало масло. И также у меня две небольшие формы, диаметр 12 сантиметров и высота также 13 сантиметров. Также сразу для слоения теста я подготовила кусочек сливочного масла, достала его заранее из холодильника, чтобы оно было мягким. Также я подготовила мак, он просто здесь промытый и обсушенный.
И также я буду использовать сушеную клюкву и цукаты. Это у меня сушеная папайя. Сейчас я все разрежу на небольшие кусочки. Предварительно цукаты я не замачиваю. Они у меня такие достаточно мягкие. Если вы хотите, конечно, их можно замочить, но потом хорошо обсушить бумажными полотенцами. Можно замочить просто в воде, можно замочить в апельсиновом соке. Клюква у меня также немного крупная, поэтому я ее разрежу. Тесто у меня просто великолепно подошло. Достаю его из миски и разделю на две части. Каждый кусок у меня получается примерно по 595-600 граммов. Подкатываю в шар. Накрываю пленкой и оставлю отдохнуть минут на 5. Рабочую поверхность подпыляю мукой. Выкладываю отдохнувшее тесто. Сверху также подпыляю мукой и раскатываю его в тонкий прямоугольный пласт. Какое же оно получилось ароматное! Так приятно пахнет апельсиновая цедра. Если чувствуете, что тесто прилипает, слегка подпыляйте мукой. У меня получился вот такой прямоугольный пласт теста длиной 58 сантиметров и шириной 44 сантиметра. Тесто я раскатала довольно тонко, но без фанатизма. Я не хочу, чтобы оно у меня рвалось. Теперь я его смазываю мягким сливочным маслом. Наношу масло очень тонким равномерным слоем. Это легко сделать при помощи лопатки, либо можно просто сделать это руками. Теперь сверху на тесто я высыпаю мак. Также равномерным слоем. Я беру половину от всего мака. Благодаря маку будут очень хорошо видны слои теста. Ну и, конечно, будет дополнительно вкус. Теперь распределяю половину клюквы и половину цукатов. Если вы предварительно цукаты и клюкву будете замачивать, обязательно хорошо их обсушите. И теперь я все аккуратно сворачиваю в плотный рулет. В итоге у меня получился вот такой длинный рулет. Я его сразу перетаскиваю на доску и разрежу вдоль на две части. Аккуратно острым ножом разрезаю тесто вдоль. Я сначала буду формовать большой кулич. Нож можно слегка окунуть в муку. Вот такие красивые слои внутри получаются. Я немного не дорезаю до конца. И теперь я формую крафин. Начинаю подворачивать снизу. Сейчас я делаю дно моего кулича и потихонечку накручиваю наверх. Я стараюсь выкладывать слои таким образом, чтобы они были видны. Цукаты, которые вываливаются, возвращаю обратно. Вот таким образом подкручиваю и формую красивую середину. Вот этот хвостик я укладываю вниз и вот таким образом подворачиваю тесто. И теперь надо аккуратно все перенести в форму. Поправляю тесто, цукаты. Форма заполнена примерно на 1/3. Закрываю форму пленкой и оставляю кулич на расстойке. Точно таким же образом раскатываю второй кусок теста, из которого я сделаю два небольших крафина. И точно так же пласт теста смазываю тонким слоем сливочного масла, присыпаю маком и распределяю цукаты. Скручиваю рулет. Разрезаю рулет вдоль, только теперь уже разрезаю до конца, так как я буду формовать два кулича из этого куска теста. И формую крафины. Сначала, как всегда, начинаю формовать дно и затем выкладываю вершину. И теперь аккуратно сформованные крафины переношу в форму. Закрываю сверху пленкой и отправляю тесто на расстойку в теплое место примерно на час-полтора. Тесто должно увеличиться в объеме в 2 раза.
У меня прошел примерно 1 час 15 минут. И большой кулич я отправляю выпекаться в разогретую до 200 градусов духовку сначала на 10 минут, затем снижаю температуру духовки до 180 градусов и выпекаю примерно еще 50-55 минут. Конечно, вы ориентируйтесь по своей духовке. Если верх кулича начнет подпекаться, прикрою его фольгой. Большой кулич испекся. Обязательно проверяем готовность. Достаю его из формы, переставляю на решетку и оставляю остывать. Вот такой красавец получился. Выпекался он у меня 55 минут. Конечно, вы тоже ориентируйтесь по своей духовке. Он такой пышный, высокий, очень красивый. Вот так красиво запеклись слои теста. И мои небольшие по сравнению с первым куличи я также отправляю выпекаться в разогретую до 200 градусов духовку сначала на 10 минут, затем снижаю температуру духовки до 180 градусов и пеку еще примерно 35-40 минут. Конечно, обязательно ориентируйтесь по своей духовке. И снова таки, если верх начнет подпекаться, прикрою их фольгой. Куличи я достала из духовки. Проверяю готовность, они полностью пропеклись. Они такие нежные, просто воздушные. Переставляю на решетку и оставляю остывать. Такие красавчики. Вот такие они, очень нежные, пышные. Тесто великолепное. Друзья, посмотрите только, какая красота получилась. Какие куличи, они такие нежные, мягкие. Очень красивые. Конечно, куличи-краффины – настоящее украшение праздничного пасхального стола. И насколько же они вкусные. Итак, мне остается только украсить мои куличи-краффины сверху сахарной пудрой. Уверена, все, кто пробовали рецепт этих куличей, остаются очень довольны и возвращаются к нему снова и снова. Я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита! Если вам понравилось видео, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь им с вашими друзьями в социальных сетях. И, конечно, подписывайтесь на мой канал Люда Изи Кук Позитивная кухня, чтобы не пропустить новые интересные рецепты.